всем привет! Со мной сегодня Chevrolet Lachetti. Заехал на легкое техническое обслуживание. Значит, стук характерный по ходовой. Вывесил я ее, на пеньки, посмотрел, пока она еще стояла на колесах, на стойке стабилизатора, на резинке стабилизатора и рычаги, сайлентблоки рычагов. Ну, там видно, я попродувал. Они новые, миненные. Стоечки тоже относительно не гремят, не тарахтят. То есть, грубо скажем, осевого люфта нет, подшипники целые, что стук я нашел в одном суппорте, с той стороны то же самое, в другом. То есть что, пообдуваю, было вмешательство, я вижу, пыльник типа миненный, родной или не родной, не знаю, но тем не менее, то есть они тарабанят, что характерным признаком такого вот стука, едешь по ходовой, тарабанит просто ужас, и чем больше они расстебанные, тем больше оно, конечно, извинит. Но есть такая характерность, когда ты нажимаешь на тормоз или притормаживаешь, или резко останавливаешься там где-то, естественно, этот звук пропадет, или должен пропасть, по крайней мере, в большинстве случаев, потому что идет упор, колодки прижимаются, поршень вылазит, выдавливает, то есть это тарабанье, или тарабанение, уходит. Что еще? Проверю направляющие наконечники. В общем, верхняя опора скрипит, репит. Вроде бы владелец сказал, что абсолютно руль крутится, все нормально. Но тем не менее, когда она стоит, обычно смотрят на вот эти вот чашки. Ну, она сейчас вывешена, понятно. Этого не видно. То как проверяется, крутишь, если подзакусывает руль, то значит придирайся до опорного подшипника там с опорой. Если не крутит, если крутится все четко, без закусывания, без ничего, то в принципе этот механизм, этот агрегат, его не стоит трогать. То есть исходя из того, что звуки были в основном, я останавливаюсь на том, что это суппорта. Они тарабанят довольно-таки хорошо. То есть что? Снял колесо, пообдувал все от грязи, потому что дождливая погода. Что? Откручу один, откручу второй, вытащу, сниму, ну и будем смотреть состояние направляек. Хотя и по ним и так видно, что уже печалька. В общем, что? Суппорт снял, подвесил, все замечательно. Пыльнички, они целые, они на вакууме, четенько. Направляйки не закислые, кроме вот этого стука, естественно. Дальше что? Колодки. А зачем мне колодки? Антискрипы, антирипы. Запоминайте вот этим пыпиком наружу. Значит, они миненные относительно недавно. Ясно. Здесь есть скобы, здесь есть скобы. Что? Обязательно, если будете добираться там до шаровых, до наконечников, допустим, то выдешкайте обязательно ступичную гайку. Желательно это, если у вас пневмоинструмента нет. Это все делать где? На настоящей машине еще. Срывать ступичную и потом уже двигаться дальше. Потому что у меня здесь, я когда обдувал, в общем, и прокручивал. Тут вроде несложно его прокрутить. Пыльник порепанный, это ерунда. Вот, допустим, если брать, где у нас идет хомут. И вот это порепанность. Ерунда. Но дальше где-то еще замечал. Вот это вот, именно чисто вот этот кант. Тоже уже порепанный, то есть вот его видно, да. Ну, это не критично, естественно, то есть из-за этого менять, знаете, когда-то, конечно, этому всему придет конец, веселуха. Но тем не менее на данный момент это пока все еще, скажем так, в рабочем состоянии. По левой стороне что стучала наша шаровая опора, ну, я уже ее практически открутил, то есть здесь шаровая, вот так вот болт проходит сквозь палец, вот в этом углублении и закручивается. Вот здесь вот на ступице, не видно. Вот проходит сюда, здесь выходит эта шаровая. Если вы не попали, естественно, вы болт не загоните. Болт должен зайти легко и затягивается. То есть что 3 крепления отпустил, шаровая под замену. Наконечник гуд, стойки гуд, резинки пойдут. Направляющие суппорта тарабанят. Ну и по амортизаторам тут в принципе что они подрыпливают, но если, допустим, машина стала и ты попробовал руля покрутить, все четенько, все ровно, повторюсь, лезть туда по факту не стоит. Значит так, по суппортам пока, по направляйкам отбой. Значит, я буду разбирать стойку, снимать амортизатор, то есть выщелкнул вот этот датчик, на ABS, который идет. Лучше их освобождайте вот здесь полностью, чтобы там крутится, вертится оно там. Чтобы напряга не было, не дай бог натяжки не делать. Дальше вот здесь тормозной шланг, вот эта вот скоба, она вытаскивается сюда в сторону, вот за эту часть. Можно отверточку поставить и
немного так ударить, и оно выйдет. И этот шланг уберется. То есть, что я хочу? Я хочу освободить полностью амортизатор. Для чего? Что мне понадобится? Дальше вот эти вот два болта. Естественно, нужно малеха поднаметить. Я выйду, малеха поднамечу на всякий пожарный для развальчика. Дальше и вот эту вот стоечку стабилизатора тоже нужно будет снять. Ну, отсоединить. Дальше это все пойдет, ступица пойдет вниз. Полностью смотрите, чтобы ничего больше не мешало. А здесь ничего не мешает, кроме АБС, тормозного и стойки стабилизатора. Почему я туда лезу? Потому что, в общем, позаглядывал я туда. Буфера хода от слова совсем нет. И вот это вот интересная такая тема. Лезем менять, ставить. В принципе, нареканий там на стойке владелец сказал, что не было. Но, тем не менее, это нужно будет в любом случае сделать. И здесь я уже завыдешкал. Вот гайка. Я буду работать гайковертом. Если у вас нет гайковерта, то можно брать накидной, остопорить вот эту вот грань, подбирать или головочку. И здесь накидной ключ. И отворачивать, придерживая за эту часть. Вот. Ну, погнали, буду снимать. Все замечательно, в принципе, снялось. Смотрите, что. Единственное, что стоечка стабилизатора здесь промедненная, четенько, что закинулся ключик на 4, здесь тоже на 14, на 14 раз, 2, он от руки открутился без проблем. А вот этот вот, который крепился к амортизатору, не получилось. Не получилось абсолютно, грань слизана, пробовал клешней хвататься, не доскручивает. Пришлось срезать. Это нормальное явление, бывает такое, что закисает, бывает нет. Ну, в принципе, пойдет под замену. Дальше амортизатор. Вот он идет у нас, ну, то есть стойка в сборе. Смотрите, что я сверху открутил без проблем одну гайку, там верхнюю чашку убрал в сторону. А амортизатор пошел вниз, пока завыдешкал его. Типа пускай постоит. Что? В принципе, амортизатор это понятно. Меня вот такой вот крепеж интересует, классненький такой, да, вообще четкий. Вот. И еще меня интересует, ну, смотрите, где вот эти вот пыльники, направляйки, короче, ну, вот оно идет. Оно должно смотреть в определенную сторону, но здесь, короче, первоочередка. Я все буду перебирать, потом расскажу. Пыльник малеха перекручен из-за того, что немного не так поставлена эта верхняя чашка. А там, что я полез? Ай. В общем, буфера хода от слова совсем нет. Значит так, пока запчастюх нема, значит что? Мне нужен буфер хода. В общем, они продаются комплектами. Поодиночно их нет. И они стоят бешеных бабок. Можно взять жигулевский восьмерочный. Вот такого плана. То есть, конечно, они отличаются конструктивно и выглядят по-другому. Но, тем не менее, буфер хода должен стоять. Если, допустим, у вас такая проблема, бюджет, время и все прочее, то можно поставить восьмерочные. Восьмерочные они тоже продаются комплектом, то есть 2 штуки, но они стоят в разы дешевле. То есть можно установить и без всяких проблем соваться. Так как было принято такое решение, да. И еще момент, естественно, что по сборке, по стойке. Вот это вот у меня правая стойка передняя. Ну, по резинке, я думаю, я чухрану еще, почищу здесь от грязи и всего прочего. Что она устанавливается вот этим вот углублением на край в углубление стойки, да, вот так вот сюда. И вот эта вот нижняя часть пружины устанавливается, упирается сюда в углубление. Вроде бы все просто. Дальше, так как это правая сторона, есть маленькое отличие. Значит, вот этот вот пыптик, который на чашке, да, выступает, на пыльнике нашем, должен совпадать, грубо говоря, с краем пружины. Здесь он примерно и совпадает. И при полной сборке, то есть по правой стороне, вот этот вот направляечка должна смотреть. Смотрите, я сейчас ее типа вкину. Вот я ее собрал. Вот так вот она стоит. Вот так вот. И она по правой стороне должна смотреть назад. То есть она так и стоит. То есть собрано было правильно, все четенько. То есть бывает налепят как попало. Потом переворачивается, перевертается пыльник, крутится на излом, рвется, ломается и все дела. Здесь все собрано правильно. То есть правая сторона смотрит назад, левая сторона смотрит вперед. То есть 180 градусов разницы. Это весомый акцент по, короче, обратной сборке. Если будете все перебирать, переделывать, не забудьте этот очень важный момент. Сейчас положу. Дальше. Газовая стойка. Да? Сейчас попробуем. Смотрите, то есть легким нажатием руки
Я без всяких усилий, ну как, усилия, конечно, есть, она не проваливается, но я ее опускаю без проблем. И бросил. Подъем, конечно, есть. Но оно типа, ну, ее не нужно опускать, она должна всегда быть вертикальной. Вот есть небольшой подъем. Когда на оригинале, там, когда ты берешь новую, да, ты ее вдавил, вот, чик, она и там подвисла, малеха. Она такая раз, ты ее качнул разок-другой, когда прокачал стойку, она чик и вышла сразу наверх. То есть, ну, фактическое состояние амортизатора говорит само за себя. В идеале, естественно, нужно менять. В данном случае я еще зажимал в тиски нижнюю часть, вытаскивал шток полностью до упора и проверял осевой люфт, стук, он тоже присутствует. Но хозяин барин. Так что я буду собирать, в общем, все в обратном порядке. И момент еще, ну, собрал буфер, короче, поставил, все здесь вышло по опоре. Проверяйте. Я его протер, малеха смазочки напихал. То есть, если он не подкусывает, не трещит, не хрустит, абсолютно ничего, его нужно поставить, и мы будем оставлять старым. Значит, смотрите, показываю. Меньшая часть, это большая часть. Меньшей частью вот сюда. Смотрите, если поменять местами, видите, он не, короче, не довсаживается. То есть не перепутайте. Меньшей, тоньшей частью, где виднеется смазка, ставим сюда. Вот так вот. Ну, а по чашке тут вопросов нет. Не порепана, не потресканная, скажем так. Остается все в эконом-варианте, все то же самое. То есть ставим чашку, мажем резьбу, мажем гайку, затягиваем и потом уже отпускаем витки пружины. Так, когда затянули, подтянули эту гайку, опора же должна крутиться. То есть она не должна закусывать, подкусывать, она должна крутиться, ходить в любую сторону без подкусывания, без ничего. И без зажима. И только тогда уже можно отпускать пружину. Так, стойку поставил примерно на свои метки, где метил маркером. И что по шаровой? Смазал. И вот этот болт нужно ловить. Смотрите. Чик, он ходит свободно. Он пошел в ту канавку в шаровой. Ну, вот он как немного вышел. Наконечник шаровой, да? Вот. И чтобы не забивать, не запрессовывать, нигде ничего. Где-то что-то не получилось, не вскочило. Но я пользуюсь такой выжимной вилкой. Выжал, типа попал, направил, хопа. Если не долазит, возьмите немного, молоточек маленький. Направьте болтик с той стороны, к примеру, да? Подстучали, болт зашел. Чик, легенько. И теперь его можно затягивать. Иначе, если там не дозатянете, короче, шаровая в любом случае вывалится. Бывает и такое. Это сам тоже очень важный момент. То есть болт спокойно ходит, и теперь можно его обтягивать. Так, что касательно постойки стабилизатора. Где тут каталожный номер? Вот такой вот поставил. Правая сторона, значит что? Низ, как и здесь, открутился хорошо, стал тоже замечательно. Там видно медяха. Здесь не было ничего. Я срезал. И до свидания, да? И что? Когда начал собирать, попал в эту часть. Естественно, закрутил, затянул. Что я затянул? Там дальний 15. Здесь росковой на 14. Придерживал тут за 15 и закрутил до упора на 14. Значит, что? По низу все замечательно закрутилось. По верху вот это вот отверстие, где наконечник стойки, он не влазил. От слова совсем. Там миллиметрики, но тем не менее. Я взял сверлышко на 10, тоже где-то примерно 10. То есть чуть-чуть, в общем, снял заусенцы, которые там попались внутри. Если у вас такая же беда, не влазит, подберите сверлышко подходящее. У меня как раз идеально подошло 10. Я буквально только заусенцы внутри снял, чик, померил, стоечка вошла. Без проблем. Если у вас там получается, что она немного выше, ниже, то, естественно, я взял на рычаг, вот надавил сюда, пока еще его не вставил. И стоечка, ну, здесь вниз пошла или вверх, если вам нужно, чтобы попасть в отверстие без перекоса. И затянул. В общем, все было замечательно, но когда начал наживлять, старая гайка обошлась, там вообще съелась резьба и прокручивалась. Посмотрел на наконечнике, резьба четенькая, нормальная, поменял, нашел гаечку такую же, это шаровых наконечников, да. И что? Начал закручивать, а оно крутится вместе со штоком. Печалька, что я сделал, немного надавил домкратом сюда на краешек упор. И немного распер под амортизатор. Немного до такого усилия, то есть немного надавил, от руки накачивал и попробовал. Чик, оно не прокручивается и закрутилось до конца. Если есть такой момент и прокручивается, можно поставить упор монтировочку, но было неудобно давить своим весом и закручивать. То есть я немного поставил на распорку домкрат, и все замечательно закрутилось. Так, с левой стороны поменял я
шаровый. Вот 3 болта в комплекте были новых. Я, короче, поставил. А вот этот вот, который, опять же, поправил, попал, в общем, этим наконечником, чтобы болт свободно ходил. Затянул болт старый. Если есть проблемы, болты гнутся, или там вы видите, что и резьба у хандокана, или болт погнут, потому что неправильно всунули, то есть неровно, а как-то под уклоном, под искосом, и его гнет. Обязательно менять, иначе может быть проблема выскочит. Что? Шаровая. В общем, шаровый вот такой вот поставил. Что? Она, конечно, покинула чат. В общем, что получается? Смотрите, при такой ситуации я сейчас наконечник перемажу, перепакую, соберу, и все будет тип-топ. Здесь стойку я не трогал, не менял. Она в нормальном состоянии, надобности не было. Значит, стойка здесь тоже остается. Там буфер хода я наблюдал. Вон он. Вон он виднеется, так? В идеале что? Хотел сказать, вот, за направляйки. Смотрите, они идут, если такие вот срез сверху, срез снизу, то эта вот плоская часть должна ложиться вот эту вот канавку. Не полукругом вниз, а вот эта вот канавка. Смотрите, обязательно не забудьте, потому что бывает такое, что на той стороне там вообще вот эта вот часть была погнутая, перепогнутая, не знаю почему, или закисла, или неправильно втянули. В общем, только так. Направили, смазали болты, попали в направляйки, чик-чик-чик, закрутили. Оно упирается в нижнюю часть, и в принципе его держать даже не нужно. Есть те, которые держатся, то есть приходится держать. Ну, в любом случае, фиксируйте так, как надо. В этом положении здесь только так. Что? Шаровая, когда меняется, теоретически нужен развал. Стойку, когда я снимал на болтах этих, значит, теоретически тоже нужен развал, или фактически. В любом случае, не забудьте про развальчик. А я буду что? Короче, собирать, наверное, подкину защиту. И на этом у меня будет все, народ. Значит, что, по передку у меня пока все. По мелочам, по минимуму будет еще задок, потому что задок тарахтит. Смотрите мой следующий видосик, там обязательно выложу, что у меня будет по задку. А на этом у меня все, народ. Всем, кому это было интересно, обязательно ставьте лайкосики, подписывайтесь на канал. Всем пока. Подписывайся на мой канал. Самое интересное, как всегда, впереди.